31 ребенок. Именно столько в республике состоят на учете, как страдающие редкими орфанными заболеваниями. До сегодняшнего дня они проходили лечение по месту жительства, не всегда имея возможность получить полноценную помощь, в которой будут учитываться все особенности их болезни. Теперь с открытием регионального центра редких орфанных заболеваний в детской городской поликлинике Назрани каждый ребенок будет находиться под пристальным наблюдением профессионалов. В торжественной церемонии открытия приняли участие председатель правительства Ингушетии Владимир Сластенин, министр здравоохранения Зара Албакова и председатель правления фонда «Круг добра» Александр Ткаченко. Фонд «Круг добра» обеспечивает помощью ребят с тяжелыми и редкими заболеваниями. Он создан в 2021 году по инициативе президента России. В перечне фонда 100 заболеваний, закупается 117 наименований лекарств, медицинских изделий, средств реабилитации. Оказывается 11 видов высокотехнологичной помощи. Фонд получает федеральное финансирование, чтобы оказывать дорогостоящее лечение 28 больным детям из Ингушетии, которые находятся на попечении у фонда. В том числе в 2024 году «Круг добра» выделил 447 миллионов рублей на лекарственные средства. Республиканский Минздрав уже некоторое время взаимодействует с фондом, а ребята получают необходимые лекарства, стоимость которых многим, к сожалению, не по карману. Их собрали все в одном месте. Да, есть электронный регистр, его уже завели, все детки на учете, и уже будем отслеживать все изменения состояния здоровья. Пациентам с булезным эпидермолизом стала доступна генная терапия. До недавнего времени «Круг добра» приобретал для таких детей бинты, которые практически заменяют кожу, а также повязки, обеспечивающие безопасность ранам. Теперь же стала доступна новая методика. Сегодня дети из Ингушетии одни из первых в стране получили возможность лечиться по так называемой генной терапии. Благодаря «Кругу добра» 292 ребенка по всей стране с тяжелыми формами булезного эпидермолиза получают необходимые перевязочные средства. Сегодня здесь 2 детей с редким заболеванием, обученный специалист, который будет наносить препарат, который мы последним получили на 3 детей на 100 миллионов. Зульфия, Тамила и Хади – 3 сестры, которые болеют булезным эпидермолизом, болезнью бабочек. Всего в их семье 9 детей. В этом году на лечение девочек было направлено более 100 миллионов рублей. Лечить таких детей сложно, но куда сложнее жить с таким диагнозом. Кожа этих детей, она как бы периодически, так скажем, обнажается, да, появляются как бы, по типу ожога. Любое прикосновение, да, в том числе одежда, вызывает у них невыносимую боль. Магомеду Евлоеву поставили диагноз мукополисахаридоз в 2018 году. До этого врачи ставили лишь сопутствующие диагнозы. Мальчик перенес ряд операций, в том числе на позвоночник и на дыхание. Сейчас Магомед – ребенок с различными интересами, любит общаться и учиться. Капаемся здесь в детской поликлинике. Нам здесь оказывают всяческое внимание. Спасибо всем и заведующей Мусиевой Хадижат Закриевна, и также всему персоналу, который сегодня нам не дают почувствовать сложности в медицине. Мы здесь получаем лекарства еженедельно. По КПМ препарат у нас получается где-то 5 часов занимает сама процедура. Оставляем ребенка даже здесь, они сами за ним присматривают. Наше присутствие здесь даже и не нужно. Скажи, как тебе в этом центре? Что тебе здесь особенно нравится? Мне тут нравится получать капельницы, удовольствие и еду, и подарки. А какую еду ты больше всего любишь? Пельмени или макароны с котлетой. Люблю заниматься шахматой или математикой. Да. Ух ты, это хорошо. Я 5-кратный чемпион. В центре будет осуществляться лечение, сопровождение, психологическая поддержка. Своего рода единое окно, куда могут обратиться родители. За один день пациенты смогут пройти всех специалистов, без ожидания и в комфорте. Мы открыли региональный центр с целью, чтобы дети могли, не ходя по разным поликлиникам, по разным медицинским учреждениям, не ожидая никаких специалистов, могли в режиме одного окна приехать по необходимости там раз в месяц, раз в 3 месяца, тем более привозить их тоже. Привоз тоже будут организовывать руководители тех учреждений, где они стоят на учете, где они проживают. Региональный центр орфанных заболеваний в Ингушетии – один из первых в стране. Родителям будет удобно найти всю необходимую помощь здесь, не выезжая за пределы региона. На лечение детей из республики с орфанными болезнями «Круг добра» направил уже более 1 миллиарда рублей за 4 года существования. Накануне глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов совместно с Александром Ткаченко обсудил помощь, оказываемую «Кругом добра». Глава региона заявил, что это огромная поддержка для детей, страдающих орфанными заболеваниями. За прошедший год
помощь получило уже 27 тысяч детей. На их лекарственное обеспечение с начала работы фонда направлено уже 359 миллиардов рублей. Вот эти все средства идут для того, которые поступают к нам от повышенной ставки налогообложения, идут для того, чтобы самые современные технологии были доступны российским врачам, чтобы самые уникальные лекарства помогали детям в борьбе с болезнью. В команде врачей будут работать опытные специалисты. Планируется проводить телемедицинские консультации с профессионалами федеральных центров. За каждым из этих заболеваний стоит история. История борьбы, надежды и, конечно же, любви. И вот здесь, в этом центре, смогут не только лечить детей, но и помогать семьям справиться с трудностями. Мария Макиева, Сулейман Костоев, Магаз 24.